Мы видим плачевное состояние берегов на сегодняшний день. И это тем более не рестилище. Этот мусор загрязняет воду. Вот. Очень хочется, чтобы люди более цивилизованно, ответственно относились к этому вопросу. Когда вода поднимается на весняный поводок, с берегов всего Днестра, отходы всего, всей цивилизации приплывает сюда. И тут стоит, потому что дальше нема куда. Если будет вот такой вот, через 10 лет это все полностью будет завалено мусором, Риби, воді не буде. Подивіться на цей мусор. Що тут є? Бутилки, пластик, тапочки, битовий мусор. Практично. Бачите, треба, щоб в містах вище по Дністру убирали берега. Туда тут будет меньше. Бассейное управление водных ресурсов днестровско прудская вот совместно с нашей громадой организовали такую вот акцию, значит чистые берега, как бы 22 апреля сегодня день земли, вот мы приурочили это вот дню земли эту уборку берегов, чтобы очистить особенно зону нерестилища от грязи, от мусора. Хотелось бы конечно, чтобы сельский совет более активное участие принимал в том, чтобы вот э, такие вот участки вот, вот нашего этого, Днестровского водохранилища, чтобы они имели цивилизованный вид, чтобы не было этого мусора. Ну, я думаю, мы будем всячески добиваться того, чтобы головы сельрад занимались этим вопросом. Мы со своей стороны, конечно, будем это тоже их поддерживать.